Всем привет! Ну, вот такая печка. Называется «От мостов камин малый». К ней инструкция есть. Чехол для ножек. Ножки алюминиевые, прикручиваются барашками. Так вот выглядит очень удобно. Значит, есть также вставочки для замены на стекла. Если вдруг со стеклами что-то приключится. Вставочка декоративная с мишкой. Вот такой вот. Значит, чехольчик сверху для перевозки, чтобы не попортить сумку. Сумка с ПВХ, очень плотный материал. Внутри есть карман с молнией, чтобы туда можно тоже все сложить, что хочется. Дальше коврик противопожарный. Под него тоже чехол вот такой-то. Дальше датчик дыма. Вещь нужная, мало ли что. Совочек для выгибания золы. Перчатки. И такая вот вставочка. Я бы назвал ее, наверное, транспортировочной. Дальше дымоход. 7 колен. В общей сложности там 3 метра, по-моему, получается. 2 тросика крепежных. Очень продуманная вещь на самом деле, чтобы никуда он не делся, потому что обычно дымоходы они такие влево-вправо немножко гуляют. Этот стоит монументально. Вот здесь такие пружинки, чтобы можно было не обжечься. Вот здесь то же самое. Вот тонкая регулировка воздуха. То есть горение регулируется очень тонко. Здесь такая вот проклейка идет, шнур плотно очень закрывается. Здесь такой поддон. Это не изольник, здесь дно цельное, но сюда можно сложить те же ножки, например, без чехла, например, или там, я не знаю, кто-то говорит, что можно что-то здесь выпекать, ну, не знаю, кому что. Вот. Сама внутри печка имеет вот такую вот дырочку прямоходную, которая при растопке очень полезна. Вот несколько отверстий вот там вот сбоку. Самый ее отличительный момент, то что она двухзаходная. То есть вот здесь вот есть второй, так сказать, второй потолок. И вот так вот она горит. Туда и сюда. Во-первых, увеличивается КПД. Ну и, соответственно, она дольше горит на меньшей закладке дров. Да. Глубина, точнее, топки 32 сантиметра. То есть 30-сантиметровые дрова туда вполне влезают. Не так уж и мало. Также для безопасности и увеличения КПД есть такие вот экраны. Слева, справа вот я их установил. Так это все теперь выглядит. Если замкнутое пространство, то есть близко стоят там раскладушки или еще что-то, очень полезная и правильная вещь, не дающая перегреваться предметом. Экран также есть сзади. То есть вот он здесь. Экран есть спереди, да, то есть это и помогает не обжечься, в том числе более безопасно все, то есть нет раскаленных частей. Ну и снизу она вот так выглядит. То есть вот этот пенал тоже своего рода экран. Здесь, понятно, можно что-то готовить. Здесь экрана нет, весит печь 13,5 килограмм. Следующая градация это камин средняя, она уже весит 21,5 килограмм. Для меня она была очень тяжелая. Я поэтому взял поменьше. Да, конечно, в нее придется чаще закладывать дрова. Они будут короче. Но зато она сильно легче. Вот, сложил ее. Уточнение. В поддон малый ножки не помещается.
только в чехле. Вот в средней помещалась, потому что она длиннее на 19 сантиметров. Она вот так длиннее. Так что все. А так вот она 3-4 минуты заняла. Понятно, что после использования там зола будет, нужно дымоход прочищать там. Кстати, обычный туалетный ёршик очень хорошо подходит для дымохода. Вытряхивать ее. А так 5 минут и все счастье.